Короче, садимся, все, уже скоро в Ригу вылетаем. Ну что, Латвия, ты нас ждала? Мы приехали. Латвия, мы приехали тусоваться, так что давайте все. В квартире, которую мы сняли, выключилось электричество, мы сделали костер. В общем, едем мы, короче, в мою деревню. Здесь все наши братья и сестры. Короче, садимся, все, уже скоро в Ригу вылетаем. Лететь 2 часа. Так что Рига нас ждет. Опа! Ладно, мы, короче, уже в Риге, в Латвии, приземлились, собрали свои сумки уже все. Дети вон катаются, ждут. Все это самое, bored, устали ждать. Аня забирает машину вон, в 6. Но нам сказали, что нам дадут чисто новую Toyota, и на ней 24 мили. So what do you think about all this trip? Was it easy? You want to see grandma? Бабушка. What about you? I want to see grandma too. Tomorrow, okay? Tomorrow evening we'll see grandma. Вот полная машина. Арендовали машину. На машине действительно 24 мили, по-моему. Да, вообще новая машина, по-моему. Чисто новая машина. Да, 24 мили на ней. Вот. Ну что, Латвия, ты нас ждала? Мы приехали. Латвия, мы приехали тусоваться, так что давайте. Да, все. ждите. Да, вообще уже дождались, вернее. Дождались. Самолет. Ладно, все, поехали. Да. Ну, мы приехали на наш final destination. Машина вон припаркована. Сумки разложены. Мы идем туда. Такие вот цветочки красивые. Такой подвальчик. Store was closed. Unfortunately. You guys, we got choices. We can get pizza or we can try to find some delivery. Alright, let's try delivery now. Day 2. Так, короче, мы едем уже в Даугавпилс, 7 часов утра. В квартире, которую мы сняли, выключилось электричество. Это означает, что не было отсоса этого самого sewer, как это называется. В туалете не работал отсос, и все, туалет залило весь. Электричества нету. Из раковины вода течет. Из раковины вода течет в туалет. Туалет типа не отсасывает из-за того, что помпа не работает. То есть все наполнилось и полилось на туалет, электричество опасно. и полилось на пол в туалете. Вот. Электричество мы не смогли включить, мы сделали костер. Ну, в общем, это было абсолютно bullshit, короче говоря. То есть мы не смогли ни выспаться, ни зубы почистить, ни в душ сходить. У меня жопа чешется. What do you guys think? I hate it. Ладно, все, мы едем в Даугавпилс. Будем надеяться, что с этого момента у нас будет все нормально. Все. Отъехали буквально несколько кварталов. И тут есть Circle K. Решили зайти, купить сразу телефон и всякую фигню. Купили, в общем, по золотозефтине. 7 дней без лимита. 4,49, 5 баксов. Ладно, будем активировать и ехать. Ну вот, остановились мы, короче, по дороге. Как бы в очень таких старых русских традициях. Прям по дороге. На автобусной остановке, чтобы пописать. Ну вот. Но вообще, как бы, очень классно. Мы остановились посмотреть также на деревья, на лес. Как бы. Все-таки это все такое родное чувствуется. Особенно вот эти вот елки и сосны в Латвии. Ну и березки тоже. Они ощущаются совершенно по-другому, чем как такие же деревья в других местах этого мира, этой земли. Пошел я тоже, в общем, в лесок схожу. Вот, по лесочку гуляю. Такой красивый лесочек. Мох. А также какашки везде. И цивилизация.
что нужно быть осторожным, чтобы не наступить на цивилизацию. Ладно, поехали в Дэпплс. Приключение нас ждет. Так что погнали. Вот, тачку, которую мы, короче, арендовали, она, ну, типа сама себя ведет. Или, по крайней мере, на меня бикает, если я что-то не так делаю. Но обочину она не очень хорошо чувствует, но если полоса, вот она сейчас сама поворачивает полностью. Если полосы есть, то тогда она очень хорошо даже и тормозит, и газу дает. Вот. Ну, в принципе, она здесь нормально следит. Вот, говорит мне, чтобы я за руль подержался немножко. Вот. А вообще мы едем с Аней и обсуждаем, как, что здесь, ну, природа, в плане природы, почему все по-другому. Кстати, еще тоже дорога уже. Примерно где-то на сантиметров 20-30. Ну, дорога, может, и да. Линии сами по себе уже. То есть, ну, стандарт. Я дома. Ты дома? А ты что, не поехал на работу? Нет, я картошку варю, мясо готовлю, все кушать. Но я сейчас только с молоком хожу, что пюре пюре сделаете, картошку пюре. Да ты поторопись, у нас сейчас обед. Котлетки. С макарошками. С пюрешкой, с пюрешкой. Какой-то такой родной, этот самый, родные райончики. Даугавпилса. Не совсем, но почти. Ну вот, мы подъехали к дому Аниной мамы. Припарковались. Вот такие вот тут парковки. Как дела? Ой, полосатый. Ну и чё? Привет, привет еще раз. В общем, едем мы, короче, в мою деревню. Здесь все наши братья и сестры. Ну, сестер, правда, нету. Сестер нету. Все наши братья. Я хотел сказать братья, и потом решил не это самое, ну, не делать, что типа только мужчины, знаешь, типа, чтобы женщины, как это, не ущемлять права. И потом вспомнил, что у тебя все-таки есть сестра, которая в Германии. Так что вот, тут у нас есть. Все имена свои назвали. Илья зовут. Ага. Брат. Тёма. Костя. Олег. Аня. Короче, приехали мы в деревню ко мне, где моя мама выросла, наверное, да, мама здесь? Я так думаю. Это здесь. Вот тут вот коровы раньше были, вот там вот раньше была машина, ну это вот дом. Так, пошли по дому посмотрим, что там в доме. Этого раньше, кстати, не было, это новое, я еще ни разу не видел. Тут вот так вот прикольненько. Мне очень нравится в деревне. Раньше, когда я малой был, конечно, мне тут не нравилось. Мне было ужасно скучно. Сейчас мне очень нравится. Вот эту вот вишню мы с моим братом, с Артемом, посадили путем того, что мы выкидывали косточки вот в ту вот форточку. О, форточки уже даже больше нет, окна новые вставлены. Ну, вот. А вот здесь вот была яблоня, в которую я врезался на машине на деда. Бачок потик! Когда мне года 3-4, может, было, я залез там, где педали, сел на педаль сцепления, и она съехала прям в дерево, в яблоньку там. А что там где-то?
Где же мой дом? Ты читаешь уже по слогам. Ну там же написано по слогам почти. Где мой дом? Это и есть слоги. В общем, что я тут снимаю, мы фигню всякую говорим. Пока.